Preview. Preview. Да, я не хотел. Preview. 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 Хватит этого. Preview. Вот, на третьем этаже женщина одежду есть. И Preview. она вот так сделала. Вот так. Preview. Батя. Вот Preview. что с этой мамой, она. Preview. Типа, Preview. страшно так, на самом деле, реально. Preview. Preview. Короче, прикинь, Preview. она купила телефон левый. Preview. Как это, 6 лет купилась, чтобы Preview. на ребенка включать. Preview. Preview. Тиктон. Топ. Preview. Потом, это можно Preview. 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 13, она показывает это. Preview. 13 цифр просто звоники номер. Preview. Она не берет. Preview. Берет, случайно взяла, Preview. и сразу выбросила. И ей сразу пишет, Preview. типа, ты Евгений, там, Викторович, там, Preview. я помню Евгений, на телефон. Preview. И номер Preview. пишет, я могу тебе попросить. Preview. Просто пиздец. Preview. Preview. Это Preview. опасная хуйня, потому что я помню синий Preview. фильм. Знаешь вообще принцип действия синего кита? Preview. Да. Принцип, это принцип Preview. жизни человека. Preview. Нет, самоубийство это Preview. уже следствие. Ну да. То есть просто Preview. каждое задание потихоньку Preview. Там нихуя прошли Preview. 4 утра, блядь, и начали смотреть что-то там. То есть смотри, Preview. ты можешь 4-20 проснуться, Preview. посмотреть видос, да? Чисто по угару. Preview. И так по Preview. угару, хотя бы кто здесь выполнишь, и дальше Preview. ты себе начнешь какую-то вещь продать. Вот. Это уже Preview. классная хуйня. И Preview. вот потом она, Preview. выяснилось, что это не настоящая Preview. мама. Она написала потом настоящую маму. Preview. Она начала ей звонить. Preview. через WhatsApp. Preview. И Preview. просто номер здравствуй, не отвечает. Preview. И пишет 3 точки. Preview. WhatsApp. Она еще Preview. ей звонит в WhatsApp. Preview. Отклонила. Preview. Потом Preview. мама пишет ей что-то. Preview. Так Preview. говорит, типа, я не понимаю. Preview. Мама сразу типа отвечает. Preview. Preview. Привет, Диана. А ее Диана зовут. Preview. И она даже трубку не взяла, нихуя. Она Preview. говорит, откуда ты знаешь мое имя? И та Preview. и мама скидывает ей фотку, Preview. которой даже у нее в телефоне нет. Preview. Фотку, причем с ее собакой, которую она типа пиздец. Preview. Ее Preview. зовут Луна. Вот, Preview. вот она самая главная фишка, пиздец, я вообще Preview. Ее зовут Луна, короче. Preview. И она скидывает фотку и посередине Preview. символ японский. И она говорит, Preview. ребят, я не могу скопировать этот символ, потому что на Preview. пишите в комментариях, что значит это. И там типа Preview. я прочитал. Preview. Он пишет, этот символ на японском Preview. означает Луна. А ее собаку зовут Луна. Preview. Прикинь, вообще. Preview. Preview. Она дурит химику может повернуть. Потом она Preview. ей звонит, короче, прикинь, по видеосвязи, и там просто Preview. это мама. И она вот так, типа, нож берет, так, Preview. и это сразу. Preview. Я бы не Она смотрел. прям заплакала, нахуй. Preview. Это психика. А когда посмотрел того Preview. мужика на красофоне, у меня чуть башня съехала. Preview. У меня это вообще Preview. полностью сильно. Потому что, блядь, вроде, ну, ты Preview. уверен в себе, только я вот физически, да? Preview. Он смотрит там плохо, а я смотрю, прям глаза у Preview. меня прям этот... Preview. хуярит. А если это с конца Preview. смотреть, то смотрю каменным лицом, потом улыбаться начинаю. Preview. Это пиздец. У людей это Улыбаться? Preview. ну, вроде как... Preview. Да. Ну, прям так смотрит. Preview. Музыка какая-то. Ну, Смотрит как раз потом. Preview. Ебать, если бы я это посмотрел, ну, Preview. я комменты читал. Preview. Меня бы вообще повернулся, я плохо Preview. боялся. Preview. Я вообще жестко. 25 кадр. Preview. Это что у нас Preview. 25 кадр? Preview.